Всем привет! Вы на канале N5 Garage. Сегодня у нас в ролике автомобиль Mitsubishi Lancer 10-го поколения. Будем бороться со стучащими задними суппортами. Особенно это заметно при езде по гравийной дороге, как будто вся ходовая гремит. Значит, посмотрел решение на сайтах Drive 2. Понравилось одно из решений. Установка вот таких скобок. Сейчас будем интегрировать. Вот артикул, то, что заказал. Ну что ж, все, смотрим. Значит, первым делом буду сгибать саму скобку, для того, чтобы можно было ее интегрировать. Итак, вот что получается. Значит, скобку я установил. Какие у меня сейчас в мыслях планы? Чтобы она более плотно фиксировалась. Вот здесь небольшие сделать надпилы болгаркой, чтобы она прям села на посадочные места. И, в принципе, будет все. Итак, после подгонки вот что получилось. Это заводское изделие. Вот это я уже согнул по месту. Изгибы небольшие, незначительные. Ну что ж, давайте устанавливать. Ну что ж, все довольно плотно сидит. Выскочить не должно. Их даже снять-то невозможно. Все жестко. Значит, здесь я высверлил 3-миллиметровое отверстие. Здесь сделал небольшие надпилы, чтобы проволока лежала на своем месте. Здесь небольшой буртик вот сточил. Ну и все, в принципе. Все жестко. Жесткая фиксация. Суппорт уже не звенит. Он расклинен. Движению не мешает диска. Здесь есть зазор небольшой. Все на этом. Перехожу на вторую сторону. Да, кстати, суппорта вот так стучат. Что ж, суппорт больше не болтается. Все достаточно получилось четенько. Скобка на своем месте. Всего лишь 2 отверстия высверлено. Ну что ж, на этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки. Все, всем удачи!